неделя, 7 дней нашей жизни в одной программе. Сергей Дорофеев, здравствуйте. Украина. Новый фронт москаля. Губернатора Луганской области назначают главным в Закарпатье. Там на неделе стреляют. Основная версия – кланы делят контрабандные потоки. Прошел год, 298 погибших и ни одного наказанного. Мир вспоминает жертв катастрофы малазийского Боинга на Донбассе. Историческое соглашение по Ирану. Санкции готовы снять. Отказываясь от ядерной бомбы, Тегеран подкладывает бомбу под мировой рынок нефти. Российский рубль реагирует. Владимир Путин подписывает закон о праве на забвение. Ждать ли переписывания прошлого и сокрытия компромата? Я слишком много потратил времени на такую галимую публицистику. Может быть, пьеса или повесть, которую мог бы написать в это время. Как-то сработало бы лучше. Писатель и журналист Виктор Шендерович дает интервью нашей программе. Целая неделя за полчаса. Начинаем. Стрельба в закарпатском городе Мукачево. Это была, пожалуй, первая за последнее время неделя, когда украинцы больше следили за событиями не на востоке, а на западе страны. В Закарпатье, как скажет потом президент Порошенко, кланы делили контрабандные потоки. Дарья Соловьева. В минувшие выходные в Мукачево группа бойцов правого сектора устроила перестрелку возле офиса депутата Верховной Рады Михаила Ланьо. Сначала с его охраной, а позже с милицией. Были раненые и погибшие, в том числе среди мирного населения. Первой реакцией властей на произошедшее стал приказ премьер-министра Арсения Яценюка о распуске закарпатской таможни. Всю неделю правый сектор заявлял, что своими действиями пытается навести порядок в Закарпатье. Правда, позже почему-то, чтобы Киев не перебросил силовиков на запад страны, выставил на трассах блокпосты. Блокпостами мы перекрываем дороги, по которым милиция может перебрасывать силы для окружения наших товарищей в Закарпатье. Количество блокпостов зависит от того, сколько подразделений соберется проехать в регион. В этой истории вопросов больше, чем ответов. Так, во вторник СБУ сообщила, в лесах близ Мукачева блокированы более 10 бойцов правого сектора. Что кроется под словами «блокированы», до сих пор непонятно. Никакой информации от спецслужб о задержании всех виновных в перестрелке так и не появилось. Если не считать сообщений украинских СМИ о том, что 2 представителей правого сектора сдались сами, еще 2 удалось разоружить. К выходным СБУ определились с формулировками. В Мукачево был не теракт, а конфликт вокруг контрабанды и возможного участия в ней правоохранителей. Дарья Соловьева, «Неделя». В среду новым губернатором Закарпатья становится Геннадий Москаль, до этого возглавлявший Луганскую обладминистрацию. О назначении обозреватель украинской службы «Радио Свобода» Ростислав Хотин. Он силовик, там вот на фоне этих событий навести какой-то порядок, тем более, что регион пограничный, тем более, что Европейский Союз очень болезненно прореагировал на эти события в Мукачево. При том, что Украина в следующем году хочет получить безвизовый режим, разворачивать какую-то военную большую масштабную операцию на западе Украины, на пороге Европейского Союза, конечно, Киеву не с руки. Вообще, запад Украины на неделе становится едва ли не вторым фронтом. К перестрелке в Мукачево добавляются взрывы у отделения милиции во Львове. 2 правоохранителя в тяжелом состоянии, в больнице. Одной из пострадавших ампутировали ногу. На фоне этих событий Киев пытается навести порядок законодательными мерами и одновременно выполнить пункты Минского мирного соглашения. Депутаты Верховной Рады, убеждать которых приезжает лично президент, голосуют за возможное изменение Конституции в части децентрализации регионов. При этом Порошенко отмечает, это не федерализация. Законопроект также не предусматривает особого статуса Донбасса. Не все депутаты верят президенту. Голосование предваряет драка, а поправки в главный закон страны отправляют на оценку в Конституционный суд. Эта неделя. Далее. Скандал в российской армии. Против солдат воинской части 22-179, расположенной в городе Майкоп, Республики Адыгея, возбуждают уголовные дела по статьям «Самовольное оставление части» и «Дезертирство». Как выясняется, осенью прошлого года контрактники в массовом порядке покинули полигон в Ростовской области. По их словам, все дело в ненадлежащих условиях службы и нежелании ехать на войну в Украину. С солдатами и их родными встретился Евгений Титов. Александр Яненко едет на суд. Через час его должны заключить под стражу. Перед этим он хочет попрощаться со своей девушкой и мамой. Страшно? Страшно, но прорвемся.
В отношении Яненко возбуждено уголовное дело по статье «Самовольное оставление части». Летом и осенью 2014 года он был на полигоне Ашулук в Астраханской области, а затем на полигоне Кадамовский в Ростовской. Саша рассказывает, что рядом с полигоном Кадамовский стоял лагерь сепаратистов, воюющих за так называемую Донецкую Народную Республику. Неизвестные агитировали его сослуживцев поехать на войну против Украины. Я считаю, что это вообще не наша война и не наше дело. И если люди даже идут туда с России, то они должны идти по своему согласию, и как-то это должно подкрепляться, а не так, что людей загружают и везут туда как груз. Яненко уехал с полигона и подал несколько рапортов об увольнении, однако ответа не получил. Сейчас ему грозит до 5 лет тюрьмы. Как рассказывает Яненко, в воинской части 22-179 рапорта об увольнении подали несколько десятков контрактников. Одних уволили, а других, как его, судят. На суде следователь неожиданно отозвал ходатайство. Потому меру пресечения Александру оставили прежней – подписку о невыезде. Его сослуживец Александр Евенко. По его словам, продукты, которых не додавали солдатам, оказывались в магазинах неподалеку. Возмутившись происходящим, Александр Евенко подал около 10 рапортов об увольнении, но командование их не рассматривало. Недавно против него, как и против других сослуживцев, завели дело по статье 337 «Самовольное оставление части». Нас называют дезертирами сейчас, предателями Родины. Я считаю, предатели Родины – это те люди, которые называют себя офицерами, которые последнее, то, что остается у бойцов, это хотя бы та же еда, они ее нагло просто распродают. Двое контрактников уже сидят в следственном изоляторе. Один из них – Иван Шевкунов. Со слов сына, Светлана знает, что контрактникам предлагали ехать на войну в Украину, но это вызвало массовый отъезд с полигона. Не хотели ребята туда ехать, на эту Украину. Никто не хотел ложить свои головы там оставлять. У каждого есть семьи, у каждого есть мамы, у некоторых есть дети. Между тем, Министерство обороны Южного военного округа официально сообщило, за самовольное оставление части в Майкопе судят 4 контрактников. Однако в мае Светлана Шевкунова беседовала с Сергеем Кенсом, исполняющим обязанности командира части номер 22-179, и он сообщил другие цифры. Все эти 24 возбужденных уголовных дела были по ходом по прокурорской проверке, которую осуществляла лично военная прокуратура. Сейчас я настроен возбудить 79 уголовных дел. Подтвердить или опровергнуть факты, изложенные солдатами, мы попытались в самой военной части. Вот ответ. Задали через пресс-службу Министерства обороны. Через пресс-службу Министерства обороны? Да. Хорошо. Пресс-служба Министерства обороны пока молчит. Очевидно, там надеются, что скандал утихнет сам собой. Евгений Титов. Настоящее время. Майкоп. Крушение малайзийского Боинга 777. Прошел год. Лайнер, следовавший из Амстердама в Куала-Лумпур, сбивают 17 июля 2014 ракетой над Донецкой областью. Это был год постоянных споров стран Западной Европы и Америки с одной стороны и России с другой. Кто виновен? Наш коллега, фотокорреспондент Петр Шеломовский на месте крушения оказывается одним из первых. На поле, куда падают обломки, журналисты и спасатели начинают прибывать к вечеру. И только на следующий день утром в полной мере они могут оценить последствия трагедии. То, что, конечно, я увидел, это было ужасно. Потому что накануне мы с теми же самыми МЧСниками, да, там молоко пили, какие-то пирожки ели. И вот этот столик раскладной, который стоял у них на обочине, он как раз стоял рядом с телами, то есть в 2-3 метрах уже возле палаток, везде повсюду, то есть все поле было усыпано, значит, вот телами, кусками плоти, личными вещами. Все это было в каком-то адском беспорядке, уже явно, что уже искали документы, да, то есть все чемоданы были открыты, вот эти все фотографии, те ополченцы, которые прибыли на место сразу, очевидно, это местные какие-то подразделения, они не пускали ОБСЕ, потому что в то время к ОБСЕ было очень негативное отношение, потому что их считали там чуть ли не американскими шпионами. Поэтому им пришлось уехать, передоговариваться и вернуться уже на следующий день.
И вот на неделе Малайзия вносит в Совбез ООН проект резолюции по созданию трибунала по расследованию трагедии. Его поддерживают Австралия, Бельгия, Нидерланды, Великобритания и Украина. Россия ожидаемо выступает против. Создание трибунала Кремль считает попыткой организовать, цитата, «грандиозное политическое шоу». Меня заперли в таком небольшом чуланчике, меня можно видеть в интернете, конечно, Но вы там заперли. освоились в этом чуланчике? Вполне. Нормально там все? Там хорошо. Там есть я, общество умного человека всегда приятно. Писатель и журналист Виктор Шендерович дает эксклюзивное интервью нашей программе. Дождитесь, скоро покажем. А прямо сейчас Иран, отказываясь от ядерной бомбы, Тегеран фактически подкладывает бомбу под мировой рынок нефти. На неделе это одна из главных тем. Тегеран на переговорах в Вене договаривается с Западом, Америкой, Россией и Китаем. Ядерную программу сворачивает, санкции со страны снимают. Казалось бы, Иран и его атом. Как это отразится на России? После снятия санкций поставки иранской нефти на мировой рынок значительно вырастут, а это обрушит цены. Котировки российского рубля при этом не останутся в стороне. А котировки нефти марки Brent торгуются в районе $57 за баррель. Аналитики полагают, что есть возможность ее падения до отметки $50 за баррель. Курс американского доллара вырос до 57 рублей. И также многие полагают, что американская валюта будет дальше дорожать к российскому рублю. Российский бюджет сверстан на более дорогую нефть. Цепочка проста. Энергоресурсы дешевеют, рубль падает. Экономика экономикой, а внешняя политика политикой. Глава российского МИД Сергей Лавров договоренностями остается доволен. Против снятия санкций с Ирана активно выступает Израиль. Тяжелой ошибкой исторических пропорций назовет договоренности Иерусалим. Почему такая реакция? Ответить на вопросы мы просим эксперта по Ирану израильского 9-го телеканала Андрея Кожинова. С точки зрения Израиля причина достаточно проста. Есть государство с резко исламистским режимом мессианского толка, которое утверждает, что Израиль необходимо стереть с лица земли. И на этом фоне Израиль, в общем, чувствует себя достаточно одиноким и поэтому заявляет, что готов оборонять себя своими силами вне зависимости от мнения международного содружества. Но тем не менее есть, конечно, и геополитический фактор. Если посмотреть на действия Ирана сейчас в регионе, это главный дестабилизирующий фактор. Официальная позиция государства противится всем подобного рода сделкам либо снятию санкций. Целая неделя за полчаса. Продолжаем. Владимир Путин подписал закон о забвении. Что это значит? Забывать и утаивать прошлое можно будет на законном основании. Легче будет и бороться с порочащей информацией в сети. Правда, вот как отличить одно от другого, пока непонятно. Как это работает? Оператор поисковой системы по требованию пользователя будет обязан прекратить выдачу сведений о нем на заявленных сайтах, если эти сведения нарушают законодательство России и, по мнению пользователя, являются недостоверными. Если поисковик в такой просьбе пользователю откажет, последний может обратиться в суд. Казалось бы, все к лучшему. Но есть мнение, новый закон – настоящая бомба под Рунетом. Интернет-отрасль критикует документ еще на этапе его принятия Госдумой в первом чтении. Вот, например, что говорит создатель ресурса Луркоморье Дмитрий Хомак. Этот законопроект не просто плох, он нацелен на переписывание прошлого и сокрытие компромата. Он явно не может защитить права простых граждан и поможет разве что скорейшей гибели русского сегмента интернета. На фоне таких заявлений любопытным выглядит призыв Владимира Путина к молодежи учиться реагировать на вредную информацию. Вместе с тем, во время общения с участниками форума «Территория смыслов» на Клязьме, президент России выступает за минимальное ограничение в интернете. Кроме того, обещает подумать об отсрочке права на забвение. Пришло время обещанного интервью с Виктором Шендеровичем. Это человек, который о нашей истории не позволит ничего забыть. Намедни писатель и журналист приезжает в Прагу. Мы встречаемся в студии «Радио Свобода», потом на творческом вечере. Спорим, вспоминаем, пытаемся понять, что будет дальше. Сейчас покажем фрагмент нашей студийной встречи. Полную версию интервью смотрите на сайте программы karantime.tv. Здравствуйте, Виктор. Спасибо, что приехали, нашли время.
Добрый вечер. 200 лет назад, может быть, чуть больше, когда Карамзин приехал во Францию, ему соотечественники спросили, задали вопрос: скажи, говорит, в 2 словах, как там на родине? Понадобилось одно слово, вы знаете это слово. Да, воруют. Воруют. Виктор, когда вы сейчас в Праге, в 2 словах, как там сейчас на вашей родине? Ну, в общем, прежний глагол остался на месте, но подробности. Россия страна с имперскими идеями, с непрошедшей имперской галлюцинацией. Так что воровать-то мы продолжаем, но при этом у нас очень болит наша отрезанная имперская рука, и мы в связи с этим происходят войны, мы не только воруем, мы еще и убиваем. Очень много погибло и мирных жителей, но очень много и добровольцев, тех, кто был соблазнен этой имперской темой. Почему вот так поддались, особенно молодые люди, этой имперской теме? Потому что все-таки это те люди, которые уже узнали, что такое свобода, и у них мало места в паспортах их от шенгенских печатей. Вы знаете, что разными сторонами повернулась к нам свобода. Ко мне, например, она повернулась шенгенской печатью, да, свободой творчества, самовыражения, реализации. К кому-то она повернулась обрушением, бедностью, нищетой. Почему эти молодые люди, по-вашему, оказались так податливы этой пропаганде? Потому что потому что уровень образования невысокий, и человек не может ничего противопоставить из учебника истории, из собственного интеллекта. Противопоставить этой сильной пропаганде ничего не может. Она очень сладкая. Когда тебе говорят: нет, ты не пьянь подзаборная, ты не неудачник. Мы наконец-то поднялись с колен, нас все боятся, нас уважают. Затянуть пояса, это нам только дай, это сколько поколений. 1900. А долго этот период будет продолжаться, затянутых поясов, когда граница открыта? Это вторая драма. Может быть, первая, но как минимум вторая. Страна нищает мозгами. Из страны бегут не только капиталы, но бегут мозги. Вместе с капиталами, разумеется, это связанные вещи. И эти люди уезжают, это их право, и грех, собственно говоря, их осуждать за это. Но, как сказано было у Бабеля, с кем ты останешься, хозяин? Ты останешься со сметьем. А дальше? Нет, я не Глоба, я вам не скажу. А какое-то будет продолжение? В каком семестре? Не, мне семестр не нужен, а продолжение какое? А вы знаете что? Вариантов не так много. Есть вариант эволюционного развития, это вариант демократический. Его Путин отрезал. Осталось 2 пути. Деградация и взрыв. Просто ничего третьего, то есть 4-го нет. Знаете, как старый анекдот, как цыган учил лошадь не есть. Почти уже научил, 2 недели не ела, но потом сдохла. Вот это проклятие авторитарных режимов. Оно все стоит, и 90% рейтинг за день до расстрела. Напоминаю, как в случае с Чаушеску. Вас сейчас говорит человек, который все понимает, но вы в большей степени наблюдатель, чем участник. Я давно уже, я был участником, именно, и, видимо, довольно эффективным участником, потому что первый удар традиционно был нанесен по свободе слова 15 лет назад, и уничтожили телекомпанию НТВ. Со свободным телевидением, с влиятельным федеральным свободным независимым телевидением, каким был телеканал НТВ до «Газпрома», конечно, никакого Путина быть не могло. С тех пор я наблюдатель. Я не политик, у меня никогда не было никаких иллюзий по этому поводу. Я литератор, я публицист. Политика начинается с того, что человек говорит: я знаю выход из ситуации. А кто политик тогда? Вот сейчас для вас кто политик? В России? Да. Навальный. Политик? Политик, безусловно. А почему он политик? Он политик, потому что у него есть свои представления о том, что нужно делать, и он это делает. Убрать Путина, говорит Навальный. Но при этом Навальный не предлагает никакой алгоритмичности, идя по которой можно получить это и это. Скажите, пожалуйста, вы в Германии в 1938-1939 году видите какую-то алгоритмичность? В Германии в 30-х годах не было такого информационного пространства, как сейчас в России. Поэтому, да, нет, совсем другой случай, разумеется. Значит, Навальный, то пространство, которое остается ему, интернет, несколько сайтов, интернет, возможность, вот эти щиты на выборах, возможность просто встречаться с людьми, он пытается эти возможности использовать. Вот если вы называете Навального политиком, если вас кто-то отождествляет с человеком близким к политикуму российскому, будущего, да, политикуму, нет, или вас политиком называют, это разные вещи. Они же вас и спрашивают, эти люди самые, которые приходят
на избирательные участки, а до этого сидят на скамеечках у подъездов и говорят. Вот я видела Шендеровича, правильные вещи говорит, но вот не получается ж у него что-то. У меня не получается. У Толстого не получилось. Говорил, да, а вот мы где? И что-то как-то, да, не толстовцы. И живем не когда. Мое поражение заключается, любого человека заключается, мое поражение, если я плохо сформулировал мысль. Да, или не говорить этого, или сказать по-другому. Хорошо, вот вопрос здесь поражение. Как литературу. А какое самое большое поражение в вашей жизни? Для вас, лично для вас. Литературное? Да. Ну, вы же говорите, что вы литератор, и точка. Вот я и спрашиваю. Ну, были неудачные тексты. Для вас это что? Может быть, я слишком много потратил времени на такую галимую публицистику. Может быть, пьеса или повесть, там, которую мог бы написать в это время, как-то сработало бы лучше. Как сказано у Самойлова, упущенных побед немало, одержанных побед немного. Но если можно бы сначала жизнь эту вымолить у Бога, хотелось бы, чтобы было снова. Упущенных побед немало, одержанных побед немного. Когда на эту же тему про писателей, про то, что главное оружие слова, мы говорили с Кшиштофом Занусси, пан Кшиштоф говорит, а вы, говорит, вспоминаете Польшу в этом случае, когда вы говорите об этом. Мы собирались на кухнях и говорили, тем самым усиливая солидарность. Есть важная... И вот отсюда вытекает, говорит пан Кшиштоф, отсюда вытекает алгоритм, важное печальное различие, который вы отрицаете. Ну. Общественное мнение варится на кухнях, но потом выходит миллион на улице. Или не выходит. Когда выходит миллион, как в солидарности, и стоит, и не уходит, да? И когда власть понимает, что она в меньшинстве, когда власть понимает, что она маргинал, когда никто не ходит на телевидение польское, потому что просто пересядут из-за столика, да? И тогда власть вынуждена договариваться. И дальше начинается круглый стол, Ярузельский, Михник, Валенца и так далее. Это одна традиция. А наша традиция российская другая. Это традиция кухонной миграции. Это традиция отношения к власти как к данной от Бога. Это традиция к пережиданию власти. Я часто цитирую по поводу, слыша упрек, что кто-то уезжает, я часто цитирую из пьесы Брехта «Жизнь Галилея», когда ученик Галилея после отречения говорит: «Несчастна страна, в которой нет героев», на что Галилей отвечает: «Несчастна страна, которая нуждается в героях». Но вы не можете сказать о себе, что я не востребованный человек в это время, в наше время. Я, как сказать, если человека запереть в чулане на ключ, можно сказать, что он не востребованный, потому что, так сказать, просто его никто не видит. Ну да, но меня заперли в таком небольшом чуланчике, меня можно видеть в интернете, конечно, но вы там заперли. освоились в этом чуланчике? Вполне. Нормально там все? Там хорошо. Там есть я, общество умного человека всегда приятно, шутка. Но, конечно, я востребованный. Я езжу в метро, я хожу по улицам, и довольно часто я встречаю тепло от людей, которые меня узнают. Мне жмут руку, мне говорят какие-то хорошие слова и так далее, и так далее. Я делаю то, что хочу, и в этом смысле я могу себя считать вполне счастливым человеком. Спасибо за ваше время и за то, что вы счастливый человек. Спасибо вам. Спасибо вам. Счастливо. Это была целая неделя за полчаса. 7 дней нашей жизни в одной программе. Все выпуски на сайте currenttime.tv, в социальных сетях и в эфире ваших национальных телеканалов. Я Сергей Дорофеев. Спасибо, что смотрели и думали.